собираются к югу. Ветерок пролетел в тишине уже сжатых полей. Год идет по давно нам известному вечному кругу. По ушедшему лету грустят одинокие листья с На палитре моей, где так светло, размешаны краски. Осень, словно художник, неспешные кисти берет. Тонкой кистью распишут деревья, как будто бы в сказке. Разноцветные листья кружат и как птицы летят с хоровод. Вот прохлада отдохнула, и листья спешат, словно Золушка сбала. Обгоняя друг друга, слетают в безутешной спешке светвей Вот и кончилось лето, и осень привычно настала. Осень, школа, звонок и уродные улыбки детей. Доброе утро, дорогие друзья! С праздником, с днем знаний! Мы рады снова сегодня увидеть вас. День знаний стал для нас самым родным и близким праздником года, ведь в этот день рождаются новые надежды и замыслы. И все повторяется. Уроки и перемены, контрольные и экзамены. Но все заботы и хлопоты начнутся завтра, а сегодня праздник. Праздник встречи с одноклассниками и учителями после долгожданной летней разлуки. Давайте поприветствуем друг друга аплодисментами. днем знаний, ученик. Сегодня праздник твой. Мир ярок и велик. Ты для себя открой. Поздравляем с днем знаний, дружбы, спорта и книг. Через труд и дерзание в себе много призваний. Ты открой, ученик. На торжественную линейку, на самый первый школьный звонок первоклассника выводят самые старшие ученики, будущие выпускники 2014 года. Самые первые классные мамы а с ним опытный тактичный учитель Крот Людмила Михайловна. Первый Б-класс. Добрая и отзывчивая отличная Зуканка Елена Павловна. Первый Б-класс. Во главе с обаятельной и энергичной учительницей Тамара Ивановна. Одиннадцатые классы на линейке выводят и классные руководители. Одиннадцатый А-класс. с Людмила Васильевна. Одиннадцатый Б-класс. Борисчук Любовь Васильевна. И все не так сильны. Тіхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запану, братця, Праздник первого звонка считать открытым. На нашем сегодняшнем празднике присутствуют гости. Ткач Виктор Семенович, исполняющий обязанности мэра города Пятихатки. По традиции праздник ведут учащиеся. Белого Анастасия, Сабли Ирина. Чтоб в школе не было раздоров пустых обид и агрессивных споров, чтобы все могли здесь мирно, дружно жить. Директор должен мудрым, справедливым быть. Да не сочтет же он залезть. Игорь Владимирович в нашей школе есть. Слово для поздравления предоставляется директору нашей школы, Боряку Игорю Владимировичу. Шановные батьки, шановные запрошенные, Питаю вас и сын святого мира. Бажаю вам успіхів у навчанні в цьому навчальному році, всім стати відмінниками, порадувати поведінкою своїх батьків, а також вчителів, власних керівників. Ще раз бажаю вам успіху, педагоги, батьки, дорогі діти від депутатського корпусу міської ради від мене особисто прийміть привітання з нагоди свята Дня Знань. Бажаю вам сімейного затишку. Здоров'я та добра. І хотілося б зачитати вам привітання від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкова. Дорогі школярі, шановні педагоги, вітаю вас з Днем знань. Дніпропетровська область регіон лідер, регіон високоосвічених працелюбних і талановитих людей, які прославили Україну своїми перемогами і трудовими досягненнями на цілий світ. Ви спадкоємці цієї славетної традиції і повинні гідно її продовжувати. 2013 рік проходить під знаком 70-ї річниці битви за Дніпро, що поклала початок визволення України від фашистських загарбників. Усіх школах сьогодні пройде урок мужності, присвячений 70 й річниці визволення Дніпропетровщини. Також протягом року відбудуться зустрічі з ветеранами, будуть створені музеї великих вітчизняної війни, тематичні виставки, кімнати бойової і трудової слави. Знати і берегти правдиву історію своєї країни наш обов'язок перед тими, кого вже немає, та ветеранами. Шановні вчителі, ваша праця є надзвичайно важливою, адже ви виховуєте майбутнє України. Щиро дякую вам за творчий пошук, самовідданість, небайдужість і активне застосування сучасних методик освіти і виховання, які дозволяють дітям розкрити свій потенціал. Особливо свято сьогодні для першокласників перший шкільний день, перший урок і перший учитель. Росій здоровими, натхнення хай шкільні роки запам'ятаються на все життя. Дорогі учні, досягайте свої мети, будьте ініціативними. Ваша сміливість, винахідливість, бажання змінити світ, запорука подальшого розвитку Дніпропетровщини та України. Всі дороги для вас відкриті. Головне вірити в себе і в свої сили. Бажаю всім здоров'я та добра, ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілко. Дякую. Время шумоса, а сентябрь снова нас соединил. Здесь по нас случаю, с радостью встречаюсь. новых друзей. Все знания открыты перед вами. Научайтесь на ведьмых новых. вам бедныни. Батькам своим на раке, на славу в Украине. Здесь святым вас. Дорогие первоклассники, первый раз пришли вы в школу. Первый раз в первый класс. Все для вас сегодня ново. Все волнует вас сейчас. Дорогие малыши, знаем, вы готовились рассказать свои стихи. Вы уже настроились. Вы на нас Перед вами первый класс Я не буду сейчас робкой Учиться я хочу идти Мы, пиоклассники, девочки, мальчики Глянемся быть послушными Веселыми, не скучными Маме с папой помогать Малышей обижать. Быть всегда прилежными и нашей дружбе верными, Мир знаний для себя открыть, на благо Родине служить. Праздник солнечный веселый, сердце радостно стучит. Ученик начальной школы это здорово звучит. Становясь умнее, статься все науки покарим, а за пани этот плане всем спасибо говорим. Нет, в школе лучше, чем в саду. Я в школу с радостью иду. После уроков уходишь с класса и никакого тихого часа. школу я бегу припрыжку. Мама, поздно ожидай. За меня прочти все книжки и машинки поиграй. Дело в семье я самый, а теперь пошел ко мне. Ты прочти буквально моя мама, а потом расскажешь мне. Мы сегодня обещаем. Всем примером быть во всем. Выпускник мы точно знаем, мы тебя не подведем. Стали вы совсем большие, дяди, тети, вот такие, и вас поддадут нынче вас Первоклассников, вот я. Важнее, чтобы честными вы оставались друзьями и школой, почаще встречались, чтобы педагогов своих не забыли, чтобы гордостью школы по жизни вы были. В жизни большой, почаще ведет прямая дорожка к мечте, прямая дорожка к мечте приведет, а вдруг неудача, не знаешь ответ, к нам приходит один ценный совет. нашим родителям всем поздравления с праздником вас, вас перейдем обучением. Надеемся, в течение учебного года совместно все одолеем несгоды. Первоклассники развнимательны и директора поздравим обязательно. Игорь Владимирович, с нами вам не придется скучать. На каждый день таланты новые будем раскрывать. А если трудно будет с нами, не унывайте. Почаще себя первым кладем вспоминайте. Еще мы вам всем хотим пожелать нам везде и во всем помогать. На пузые добрые вовремя дать. А главное, и без сомнения, а, а, теперь! С днем знаний тебя, выпускник. Этот год у тебя последний. Через год все поздравят тебя, но звонок уже будет весенний. А сейчас набирайся сил. Для умения нет оснований. Чтоб запас на весь год хватило. Поздравляем тебя с днем знаний. К нашим поздравлениям присоединяется классный руководитель 11 класса Полищук Любовь Васильевна. Души, поздравляю вас с началом нового учебного года. Хочу пожелать вам здоровья, творческих успехов, благополучия. Поздравляю особенно сегодня первоклашек, потому что они сегодня впервые открывают двери нашей школы. Хочу пожелать им, чтобы они в лице своей школы обрели свой второй дом. Чтобы в своих учителях они нашли добрых и мудрых наставников, чтобы нашли новых друзей, чтобы никогда не разочаровывали, что они ученики нашей школы. Но с особой теплотой я хочу обратиться сегодня к самым своим родным, к самым своим близким, учащимся 11 класса. Ребята, я вас от всей души поздравляю с вашим двойным праздником, потому что у вас сегодня не просто первый звонок. У вас сегодня еще день рождения выпускника. Сегодня, с этого дня, вы у меня выпускники. И я хочу пожелать вам, чтобы вы в этом году четко определились своими дальнейшими планами и Успешно очень подошли к изучению тех предметов, которые вам будут необходимы при сдаче выпускных экзаменов и при, и при сдаче ЗНО. Хочу, чтобы вы знали, что звание выпускник накладывает на вас очень ответственный отпечаток, потому что весь коллектив школы будет ждать от вас новых успехов, побед, рекордов. В общем-то, желаю вам в этом, на этом последнем финишном этапе здоровья творчество, взаимопонимания, сотрудничество, в общем всего самого-самого хорошего. Еще раз всех с праздником! Кто-то только начинает свой школьный путь, а кто-то его уже заканчивает. И если первоклассники это будущие школы, то выпускники ее опора. И в такой важный день, 1 сентября, нужно поддержать их перед последним и, наверное, самым сложным годом обучения в школе. Ведь через год они уже перейдут невидимую грань и будут находиться там, во взрослой жизни. Вот он, выпускник, идеал и кумир. Уверенным взглядом он смотрит на мир. У него за плечами надежный багаж. В нем знания, навыки и опыт ваш. Снова осень пришла, а за нею надежда. Лишь удача и счастье всех будущих ждет. В сентябре в нашей школе опять, как и прежде, начинается новый учебный год. Собирается вместе каждый класс. Повзрослели друзья, изменились мы сами. Все, что было с тобою за лето у нас, пересказывать будем друг другу часами. Мы за лето отдохнули и немножко подросли, и сегодня на линейку нашу школу мы пришли. Здесь мы словно в очень дружной, понимающей семье. Здравствуй, школа дорогая, мы скучали по тебе. Двери откроет школа нам. На урок первый позовет нас звонок. Мы сегодня очень рады видеть всех учителей. И хотим опять за парты заниматься поскорее. Знаем, это ненадолго. Скоро рвение пройдет. Но сегодня день особый. Школа нас к себе зовет. Десять лет назад пришли учиться первый раз. Быстро шли учебы годы, В выпускной теперь мы класс. Нас печалит расставание, все сильнее с каждым днем. Но если разрешат остаться, мы из школы не уйдем. Мы полны своим стремлением к светлой, радостной мечте, к новым знаниям и умениям, к этой высшей высоте. Эту школу, эти классы, эти школьные деньки пусть когда-нибудь прославлят прежние ученики. Пусть они в полете гордом свои крылья распрямят, Свои лучшие рекорды нашей школе посвятят. Пусть летят они по свету, доброй грамоты гонцы. Школьных дней чудесней нету. Школа, мы твои птенцы. Дорогие первоклассники, сегодня школа первый раз вас поведет дорогой знаний. Примите поздравления от нас и много добрых пожеланий. Здесь вас научат множество премудростей, решать задачи, правильно писать. Научат не бояться трудностей и книги умные читать. И каждый за собой следит научиться портфель собрать, косички запнести. Мы верим, все у вас получится. Так добрый час, счастливого вам пути! Сегодня мы ученики, а завтра мы выпускники. Берем мы знания скорее, ведь школа это не музей, нам в школе знания дают. Принять, понять, великий труд. За делом взятка нам придется. Весной нам счастье улыбнется. Спасибо вам, учителя, за то, что круглая земля, За трою и за карфаген, за бензохлоропропилен. Зажи, заши, за дважды два, за ваши теплые слова, то, что теперь в себе храним, за все мы вас благодарим. По нашей старой школьной традиции одиннадцатиклассники дарят памятные подарки первоклассникам. Праздник на школьном дворе, пусть первый звонок развенит в сентябре. Друзья, снова праздник, день знаний у нас, Звени же звонок в добрый путь, в добрый час, школа родная, Встречай каждый свой класс, Звени звонок, звени звонок, уроки открывая, мы к знанием идем вперед, усталости не зная. Школу утро зовет, в школу в школу ветер поет. Интересным будет урок, станет счастливым весь год. День лучами озарен, над землей восходит он. По традиции учащиеся 11-х и 1-х классов возлагают цветы к памятным местам города. На этом наш праздник первого звонка окончен. Желаем вам успеха в учебе, творческих взлетов и интересных открытий. учебный год вновь наступил Снова встречают на школьные своды Каждый здесь нужен и каждый здесь мил Мы знаем